трицикла, потихоньку втягиваемся, уже чувствуем себя более увереннее физически. Приехал Карло, готовит нас к предстоящей сейчас спартакиаде сильнейших. Постепенно подготавливаемся физически, немножко играем в футбол, немножко плаваем, много качаемся, подключаем потихонечку мячи. Сейчас у нас этот цикл, уже две тренировки будут с мячами, потихоньку вспоминаем технику, как это делается, чтобы уже на спартакиаде отрабатывать какие-то взаимодействия. Мое личное состояние, в принципе, все хорошо, готовимся, есть какие-то мышечные болячки, но это ничего страшного. Думаю, что к чемпионату России, как я, и так же и вся команда, мы будем готовы на 100% биться и показывать достойнейший результат. Наш волейбольный мир настолько тесен, что мы, в принципе, всех друг друга знаем очень хорошо. Новенькие ребята, которые приехали к нам, прекрасно влились в коллектив. И мы все дружно будем выполнять поставленные перед нами задачи. See, life is not made just of lifting weights, guy. Okay, shake it up. My vacation was quite normal. I had like good time with my family, and I had a lot of rest. So my body now is fresh, and I'm ready for the new season. You are not wet, my friend. Huh? Yeah. Because I'm dry. Olive eats much better. What is it? Тридцать пять минут. Спасибо. Did you visit your own country? Like Morocco, yeah, I stayed there for almost like 1 month and a half, and it was so perfect. Like a lot of energy from family, from mom, from like my brother, my sister, and the kids was so good. I got like a lot of time with my friends, so for me was very important to start a new energy season. It's a crazy country. And I'm in love with it. This is what I told them. Which way? On good way. Yeah, like people here are so nice. They're like gentle, and as they always say, they like to help. And I feel so comfortable here with the guys. And like signing for 2 years here, it's making me like even more comfortable as usual. One step and cross. Do you miss volleyball in Belgrade? Nah, yes. I was talking with Pasha, like always, like I was like, hey man, I miss being with the team, with Carlo, with Boris, and it's like makes me feel like I want to come back so fast. So it's not okay, but is this? Okay, nice driving.
riding the bike? I'm fresh. Physical, like from 0 to 10, I can say like now it's 4. Да, it's not so good, but Carlo will take care of me. A medal. Medal. I want a medal. That's why I'm here. Which kind of medal, I don't know. It's still, but for sure I want a medal. And we can make it. And we're gonna make it. Yes, yeah, like being better than last year, for sure. And having better goals and better achievements. 600 points. Maybe more. You never know, huh? Decisions of the staff was so good, like to choose this kind of players because they were doing really well last season, and for us it's very important to like to have more powerful player in the court, especially from the middle. I'm very glad. So we're gonna work together, and we will fix our weak points to be better than last year. Tapizi Bulgari. Hello, I'm Ru. Ощущения самые хорошие, самые позитивные, потому что я пришел в клуб с большим именем, легендарный клуб с историей. Последние годы немножко результат не радует болельщиков, но в этом году приложим все усилия, чтобы стать сильнее, подняться как можно выше. У меня полно идей, полно сил и мотивации, чтобы помочь своей новой команде решить задачи на сезон. Коллективе приняли очень хорошо. За 14 лет работы в Суперлиге многие меня и так знали, с кем-то я вот работал, как с Серегой Червяком, например. Все были очень довольны, рады, что я пришел. Некоторые смотрели мои выпуски на YouTube, поэтому остается только как можно быстрее приступить к работе. Там ожидали немножко другую игру, более какую-то равную, более голевую со стороны красной команды, но вы пока что-то как-то не складывается. Но думаю, все во втором тайме все перевернется на 180 градусов. Ощущения сугубо положительные, в принципе, такие же были и при работе с молодежкой. Все-таки атмосфера Белогорья, она никуда не делась, она присутствует, всегда приятно в ней находиться. Жаловаться не на что, все пришли в хорошей форме, я думаю, покажем достойный результат. Thank you.
Ну, закономерный результат. Да нет, здорово поиграли сегодня, прям была легкость. По крайней мере, у меня легко бегалось, и без погоды еще повезло, даже немножко пасмурная. Муха хорошо зашел вообще, прям мне очень понравилось. Не думал, что он так классно в футбол играет. Вот, и, наверное, в каком-то плане немножко разгрузил нападение. И все, ну и Сергей Андреевич, конечно. Для своего роста вообще координированный, блин, очень круто, мне прям понравилось. Да, на матч, because конечно. We are the best. Да. Так что спасибо большое, приходите на матч, будем вас ждать.